О масштабной дорожной стройке развязки Вяо знают, наверное, уже не только жители Ласнамяя. Это действительно весьма крупный объект, на который государство выделило более 20 миллионов евро. Новая разноуровневая развязка будет готова в конце этого года. Таллин также участвует в этом проекте и реконструирует участок Петербургского шоссе от трамвайных путей возле аэропорта до непосредственно Вяо. В том числе запланировано строительство многоуровневого перекрестка Смули-Т и Петербургского шоссе. Но важно, что в приоритете города не только крупные дорожные объекты. Опасения о том, что все силы будут брошены на стройки века, а менее затратные объекты попросту позабудут, не подтвердились. В уже упомянутом Ласнамяе как раз сегодня начался восстановительный ремонт сразу нескольких внутриквартальных улиц. А в целом дорожные работы повсюду ведутся уже несколько недель. И жители наверняка это оценили. Всего в этом году на ремонт внутриквартальных дорог в Ласнамяе предусмотрено более 2,5 миллионов евро. Нам нужно уделять больше внимания пешеходным дорожкам, больше внимания внутриквартальным дорожкам и подъездным дорогам и дворам, так как эти, на первый взгляд, не столь значительные по своему масштабу объекты на самом деле являются для людей очень важными, и им нужно точно уделять больше внимания. В первую очередь работы начались на улице Пасеку, затем продолжатся на улицах Катлери и Марца. Управа Ласнамяя просит участников дорожного движения соблюдать новую организацию движения и обращать внимание на временные предупреждающие знаки. В ходе ремонтных работ будет обновлено асфальтное покрытие проезжей части и тротуаров, заменены амортизированные бордюры. Также будут приведены в порядок люки, и к радости горожан появятся новые зеленые насаждения. В целом же этой весной и летом восстановительный ремонт будет проведен более чем на 20 улицах Ласнамяя. Восстановительный ремонт дорог и тротуаров идет во всех частях Таллина и продолжится все лето. Информацию о том, где конкретно и когда рабочие будут ремонтировать или менять дорожное покрытие, можно найти в управах районов. Вадим Алышкин, Петр Ülewайн. Новости Таллина.